Опять в ночи полыхал огромный костер. Опять горы песка, намытого земснарядом, напоминали египетские пирамиды, а коряжестые ветлы придавали всему окружающему тот же нереальный декоративный вид. И все так же вокруг костра, будто совершая ритуальный танец, четко двигались фигурки загорелых полуобнаженных людей. Лена прибежала за Смолиным на песчаную косу, потонувшую в темноте. «Идемте к нам, у нас весело!» Он сидел на чурбаке у входа в палатку и задумчиво докуривал сигарету. «Мне не хочется». «Ну почему? Почему? Теперь все мы одна компания, и надо держаться вместе, а вы все один». «Я не один. Со мной знаю, перебила она его. «С вами Черныш, мышка Маня, лягушка Фрося и еще заяц-простак, которого, кстати, мне еще ни разу не удалось увидеть. Думаю, вы мне про него наврали, а я поверила». «Послушайте», — засмеялась Лена, — «у наших недавно тоже возник вопрос, почему пастух гоняет коров, а я серьезным видом рассказала им про влажную траву, про жирность молока, и они поверили». Я хохотала до упаду. «Ну идемте же». Смолин не поднялся с чурбака. «Вы вспомнили не всех», — улыбнулся он. «Маленькие трясогузочки. Где они? Вы накормили их на ночь?» «Обязательно. Их все труднее удерживать в коробке. Они просыпаются рано, чуть свет, вылезают из нее и уже бегают по песку воды, вытянув носы и покачивая хвостиками. Совсем как взрослые птицы. Мне пришлось сколотить для них новый дом, пошире и повыше. Через неделю птиц придется выпустить. Какая жалость! Я так привыкла к ним. Свобода превыше всего, а вот вы хотите меня ее лишить. Ну почему это сидеть тут в одиночестве свобода, а веселиться вместе со всеми у костра не свобода? Мне так хочется. У нас там уха, мировейшая. Пете повезло с рыбалкой? Нет, у него все те же сорожки, дельцы, ничего более. Я не скажу вам, откуда у нас рыба, если не пойдете. Вот-вот, дразнила она его. А уха почти уже готова, с лавровым листиком, с перчиком. Когда я уходила, она уже закипала. Лена взяла Смолина за руку и потянула, но у нее не хватило сил сдвинуть его с места. «У вас в лагере новый человек», — заговорил он. «Черная Волга дважды подъезжала к вам, вчера и сегодня, и сейчас там. Кто это? Папа?» «Нет». «Кто же?» «Мой жених», — ответила Лена. «Еще один?» «Да». «Сколько же у вас их?» «У меня их много, как у Пенелопы. Это второй. Хотите быть третьим?» «Ни первым, ни последним». «Почему? Я вам не нравлюсь?» «Пожалуй, вы мне и нравились бы, если бы были просто девушкой, а не диктором с телевидения», — улыбнулся он. «И еще не Леной Бахтиной, которой позволяется слишком многое. Кроме того, у меня нет ни малейшего желания участвовать в жениховском турнире. И где шансы на победу? Слава наверняка предложил вам какую-нибудь роль в своем новом телеспектакле». «Предложил. А ваш новый жених, как я догадываюсь, привез вам рыбу, чем окончательно лишил меня возможности хоть как-то проявить себя». «Привез. Так кто же он?» «Один мой знакомый, Альберт Кириллович Плюснин. Навестил нас, чтобы искупаться, похлебать свежей ушицы, и вдруг узнал, что мы сидим в основном на концентратах и консервах. Отлучился, и на следующий день, то есть сегодня, привез пол-ведра только что пойманной рыбы. Она была еще живая, когда ее потрошили. Там есть и стерлядки». «Ловля стерляди запрещена. Вашему знакомому надо было бы знать. Должны же мы ее попробовать?» «Ну, ясно. Разве может Лена Бахтина жить без привилегий?» «Опять вы за свое. Я рассержусь на вас и больше никогда не приду. Вы все время подкалываете меня, все время придираетесь». Таков уж мой скверный характер. С минуту они молчали. Лена не уходила. Черныш подошел к ней и ткнулся головой в ноги. «Черныш», — обратилась она к нему, —
Этот человек презирает меня. Он убежден, что если кто-то допустил ошибку, то уж безнадежно плох и никогда не исправится. Но разве не бывает так? Сделаешь плохое, а в душе все равно остаешься хорошим. А, Черныш? Он, этот бородач, хоть и слышал о Станиславском, но все понимает примитивно, лобово, как говорят артисты. Не ищет хорошее в плохом и наоборот плохое в хорошем. А что он знает о подтекстах? Разве до него, Черныш, дойдет сквозь одубевшую кожу, что и хорошим словом можно обидеть человека, а плохим похвалить? Вот я скажу тебе, Черныш, как ты мне надоел, как я тебя ненавижу. А ты глядишь мне в глаза и читаешь: Черныш, как ты мне дорог, как я тебя люблю. Правда? Ты понял? А он ни о чем таком и не догадывается. Смолин невольно рассмеялся и пошел к лодке, чтобы вытянуть ее на ночь из воды. Спросил из темноты: «А как Слава отнесся к появлению соперника?» «Я не предполагала, что они когда-нибудь нагрянут в раз», — весело откликнулась Лена. «Сначала один, потом второй, и вдруг вместе. Я даже не знаю, куда их укладывать. Придется обоих в одну палатку». «И в эту же палатку вы хотели бы затолкать меня?» «Зачем? У вас есть своя». «А вы не боитесь, что ваши женихи перегрызут друг другу горло? Не такие уж они кровожадные». От полыхающего костра донесся Петин голос: «Лена, скорей! Уха готова!» «Идемте!» — уже не смело позвала она Смолина. «Почему вы так любите оставаться один?» Слава говорит, раз он поселился так, на отшибе, без друзей и дичится, у него в жизни что-то произошло. Передайте Славе, что он отличный психолог, и что ему надо ставить психологические драмы. У него получится. Он это и делает. Так что у вас произошло? Непременно хотите узнать? Непременно. Вам не удастся выудить из меня и крохотного ёршика, не говоря уже о судаках и щуках. Да, потому что вы весь напичкан ершами, с которой стороны не подступись, все уколешься. Мощный хор зазвучал над песками. «Лена, уха готова!» «Женихи подключились», — усмехнулся Смолин. «Ну, идемте же». «Нет». Она снова взяла его за руку и потянула, упираясь босыми ногами в мокрый песок. «Я заставлю вас пойти». «Попробуйте». «И попробую». «А знаете что?» — вдруг заговорчески прошептала Лена. «Давайте исчезнем отсюда навсегда. Навсегда». «Как это?» «Уплывем. И от них, моих женихов, и от Пети с Аней. Соберем все хозяйство, погрузим на лодку и уплывем далеко-далеко. И возьмем с собой только Черныша да птенцов. У вас никогда не возникало такое желание пожить в глуши, первобытной жизнью, без поездов и самолетов, без телефонов и телевизоров?» Возникало. Это мечта почти каждого цивилизованного человека. Мы поднимемся на лодке в устье какой-нибудь маленькой речушки, где только леса да болота, и разобьем там лагерь. Вы прекрасно это умеете. И как здесь, на этих берегах, когда-то в старину основывались эти деревеньки, так и мы дадим начало селению. Назовем его Смолино, а? Вы будете охотиться, ловить рыбу, а я работать по дому. Я рожу вам хороших, крепких ребят. Вот увидите, я брошу курить, сыновья у нас женятся, дочки выйдут замуж, и разрастется еще одно русское селение. Вы все еще не согласны?» Глаза ее смеялись. «Согласен». «Так в чем же дело? Сегодня уплывем, но сначала сходим туда, похлебать ухи, в дорогу. Ведь это так важно, подкрепиться свеженькой ушицей в дорогу». Она дергала его за руку все сильнее. Ее ноги скользнули по мокрому песку,
Смолин подхватил девушку и невольно обнял ее. Их лица сблизились. Стало трудно дышать. Смолин медленно разомкнул руки. «Больше я к вам никогда не приду», — глухо проговорила Лена. «Больше вы меня не увидите. Вы упрямый и непонятный человек. Между нами все. До свидания. Нет, прощайте». Она рассердилась не на шутку. Голоса звали ее все громче, и кто-то уже бежал сюда вдоль кромки воды. Лена, наклонив голову, быстро пошла к костру, ни разу не оглянулась.